Сейчас вам на примере трехлитрового двигателя Porsche Macan покажу, почему важно делать эндоскопию, даже с учетом того, что пробег небольшой. На Макане был пробег 90 тысяч, родного причем пробега. Вы просто свечи и клапана закоксовываете. Проблема не с тачкой, а с тем, как на ней ездят. С тем, как на ней ездят? Заливайте бензином, а искра слабая. Вот мотор и троит. А можно как-то попроще? Вот это вот спортивная машина. На ней надо ездить, как на спортивной машине. Если ездить на ней по-пенсионерски, она убивается. Переключить